это там не кости. Да что ты говоришь? Это хоть сама знаю, вот что ли? Да, ну кажется, что могу, они как туристы. Я сегодня объясняю. Давай, молодцы! Парни, давай, Тиме отдай! Отдай, просто. Пас, наверх. Пас отдай! Ну, ё-моё! Вот, пока ждал его. Не бежит меня, а хочет руками. Отдай назад. Вот назад отдай. Блокировка, да? Задержка, да? Задержка игрока. Какие-то смешные правила, кстати, что-то очень я не пойму. Нарушившая команда. Раньше времени, блядь. Пятером играет. Ой. Не даст он никому. Ты тренирован показать. Ну. Блядь, и на центре никого, да? Отдай на центр, поет. Блядь.
Сзади. Давай. Еще. Еще. Ох, ты за бабушку группа. Ну ёпта, вот ты хули ты там стоял, вот смотрел, блядь. Ой, блядь, стадо, блядь.